на всякое дело благое, Богу угодное, да благословит вас Господь и домы ваши, и всех сродников ваших, и всех, кто нуждается обремененных. России, Украины, Белоруссии, Молдавии, всех сродников наших, и всех православных. Боже, Боже, насильственный веков. Господи Иисус Христе неродный, изначально содрогался причты ушли Твои, и без меня не можете творить ничего же. Господи, мой Господи, выразивший сердце по правду благо, помоги рабам Ты, назовите имена все, и всех срочно все православные все. Делай всех доброе дело, начинай же Тебе самому совершили во имя Отца и Сына, Духа и Христа, веков. Аминь. И умиротворяющую молитву вражде сущей. Благодарим Тебя, Владыка, человеку, царя, и попадать в благих. Разруши вражды, исцели семьи, продавшего рода человечества. Даруешь ныне мир рабом Твоим. Назовите имена, которые в вражде находятся, вы знаете, недоброжелателей своих и разных досадителей. И же с ними. Пори страх Твой друг от друга, любовь утверди, каждый всякую распрем. А Ты вся разгласы соблазны, и когда семей рождя славу отсылай, Отцу и Сыну Святому Духу, и присно веков. Аминь. И на здравие. Но если тяжелее врачу душ теле сфере, возможно, наказы покисляя рабов Ты, назовите имена своих близких. Немощи служи власти милости, провести милости Твоей спасали врачбы. Исцели позволяя драть немощь, заври духу немощь, заври духу немощь, заври духу немощь. Заври духу немощь, заври духу немощь, заври духу немощь, заври духу немощь, заври духу немощь. Заври духу немощь, заври духу немощь, заври духу немощь. Оставь не всякую дьявол, вся болезнь, всякую рану. Вся невинность, средства и совершение, совершение беззакония, сладостно, пресвятое человеколюбие. Ей, Господи, почти создание, Христос, Господь нашим, всего подобает державе великолепие, небесных веков. Аминь. И заклинатели молитвы, те, которые одержимы духом нечистым. Бог богов и Господь, Господи, омечен утворится бесплотных сух и рец, и небесных на небесных художеств. И уже не видите, не держать человек, не же видите можете, рубается вся тварь, разгордевшаяся на дарки и стратег, со своей службой душа не отверг свет на землю. И с ним ангелы без злобы бывшего телгубы Господь предал. Даже заклинание отправишь, что мы не совершаем, их развалит лукав всех сотпечников, спасших светлость. Обрати, набежай, обрати, набежай, обрати, набежай, обрати, набежай. Обрати, набежай, обрати, набежай, обрати, набежай, обрати, набежай. Обрати, набежай, обрати, набежай, обрати, набежай. Обрати, набежай, забыжем оттыди оттуда, дабы ничто вредно в лицах содеял. Надобрим все крепость, домину наступать на змей, на скорби, на всю силу вражен повелел. Так будет величаться, отдыхаться страстно, честно великолюбие это. Отца и Сына Духа не присно веков. Аминь. Распеншуйся Тебе, Христе, погибем учитель, попрана бы сила вражь. Ниже бы ангел, ниже человек, на сам Господь спасен, слава Тебе. Слава Отцу и Сыну Духа, искупил от клят закону честноты крови. На кресте пригвоздить копьем проработать, бессмертие сточился, спас наш, слава Тебе. И ныне присно веком копьем в ребра Христем прободыша, перебрачивал от созданный, павший человеком бывший, виной клятвы освободилась, во имя Отца и Сына Духа, аминь, во имя Отца и Сына Духа, аминь, во имя Отца и Сына Духа, аминь. Прокропите. Распевшийся Тебе, Христе, погибем учить, попрана быть служа. Господь торопит время, вы видите? Ведь заметно всем.
Это значит, говорил Господь апостол, когда увидите это сбывающимся, то знайте, что скоро приду. Все поменялось в природе и продолжает меняться, меняться, меняться. И все в худшую сторону. Потому что мы такие. Нет любви в нас ни семейной, ни родственной, ни любви между людьми, какая была раньше. Родные братья сходятся было в праздник какой-то, да не разойдутся, да уже не нагостятся никак. Даже разговоров сколько, да прямо со слезами расходятся, жалеющие, что мало времени. А сейчас что? Сойдутся да раздерутся. Тебе больше, у меня меньше, и пошло. Вот такие мы сегодня. А если любви нет, то значит и Бога нет. Тут враг одолевает нас. Главное причастие. Погаяние литургии причастия на первом месте ставьте. Согрешили, снова кайтесь, согрешили, снова кайтесь. И снова разбейте младенцы свое о камень. Младенцы это не давайте укорениться греху. А покуда он младенец, только сделанный, сразу же исповедуйте священник. Сразу же разбейте о камень это Господь. Не за то будет судить нас Господь, что мы грешили, а за то, что мы не каялись. Ведь же мы же слышим, Петр добавляет до 4 раз ветхозаветных, еще 3 раза, 7 раз. До 7 раз прощать брату моему. Господь поправил его и сказал, не до 7 раз, а до 70 раз. Вот какова милость Божия велика. В этом и сказано, уповающий на меня, да не постыдится. А тот, который вы видите, что он согрешает, вы молча только скажите, Господи, помоги ему исправиться. Хотя эти 2 слова лишь всего. И велика помощь будет ваша. Господь невидимо будет давать силы ему, и он будет исправляться. А если говорить человек, он не готов слышать это. И враг этим пользуется. Вы только начинаете говорить, а он пускает в него стрелы раздражительные, и вместо хорошего, да он ее обругает. Это же слова Писания. Не метайте бисера ваши перед свиньями, чтобы они не побрали его своими ногами и, обернувшись, не растерзали вас. А что растерзали вас? Как это понимать? Ты ему хорошего хочешь, да подсказываешь, как правильно, а он тебя еще обругает. И вместо хорошего, да, один грех. Будьте благоразумны, будьте мудры, как змея, цель, как голуби. А главное, удерживайте языки, храните мир. Золото молчания. Да благословит вас Господь дома, домы вашим миром, любовью, благополучием, в угодном согласии. Ангелом хранителем.